Денис, как давно ты начал такими практиками заниматься телесными? Начал в Индии, я там зимовал, проводил танцевальные занятия, но как бы они особо интересны были. А когда вот такое с психологией, для взаимодействия людей, что связано с медитацией, это вот экстатик дэнс. Пошла такая тема. А как часто люди раскрепощаются? Позволяют они себе это? Ведь в обычной жизни мы всегда ходим с масками на лице, очень зажатые. А вот здесь смотри, раз, два, три, и все раскрепостились и прыгали как могли. Потому что музыка, танцы, мы все танцоры, у нас внутри это сидит просто разная музыка на экстатик дэнс. Мы путешествуем по странам. Арабские, африканские мелодии, различные. И поэтому каждому человеку что-то это нравится. Ну а в чем ты видишь секрет раскрепощения? Ведь не стали бы они так танцевать. Может быть, вот энергетика твоя, вот взгляд, Может быть, конечно. доброта излучаемая. Я стараюсь. И благодаря заданиям различным изображаем животных. Ну да, это сложно, особенно в маленьких городах. Конечно, да. Но ты используешь какие-то психологические моменты, аспекты, ты изучал это, интересовался, читал. Немножко. Не могу сказать, что я только в начале пути. Скажи, а тебя как-то вот как тебя узнают и приглашают в разные города России? Ну да, у меня просто много друзей, я занимаюсь с детьми с ДЦП в разных городах. И также, где я занимаюсь, также организовываю лечение. Два в одном. А какие отзывы у людей? В целом им нравится? Всем нравится. Еще не было такого. Во-первых, мне это нравится. У меня еще не было плохого настроения, когда вот такое организовывали. Как вас зовут? Расскажите, Светлана, как у вас ощущения от практики? Мне очень понравилось. Я трудилась единорога. Да, раскрепощение, даже не за этим я пришла, за послушать себя. Очень мне понравилась этническая музыка на пришла. Я ее, на самом деле, в обычной жизни мало слушала. Теперь я хочу скачать себе плейлист для таких вот реализаций. Для меня это была такая психотерапия. Но вы очень подвижная, вы, вероятно, очень любите танцевать. А как вы считаете, вот обычный человек сюда пришедший, не любящий танцевать или мало это делающий в нашей жизни повседневной? Просто никто не признаемся себе в этом. Все любят, все умеют, все хотят. Потому что музыка нас лечит. Это была музыка для меня это была психотерапия. Я всем рекомендую именно для этих целей сюда прийти. Да, расскажите, пожалуйста, вот как ваши ощущения после практики?
как вы себя чувствуете и ожидали вы вот таких ощущений и таких действий? Поначалу была вообще какая-то скованность. А после это как-то нарастало. И под конец вот сейчас ощущение такой легкости и полной такой раскрепощенности. Но новые какие-то ощущения, вот эти, как получается, телесные вот эти. Контакт, да. да. Вот идет И вот эта зажатость тела, она уходит. да, Раскрепощаешься. полностью. Вас зовут? Меня зовут Женя. Женечка, вы великолепно танцуете, вы, наверное, любите танцевать и занимаетесь этим? И считаю, что медицина людей раскрывает с другой стороны, им помогает преодолеть какие-то внутренние зажимы. Лично я плохо разговариваю, сразу говорю, но танцую я с удовольствием. И это тот вид, в котором я себя чувствую очень комфортно. Я прям ощущаю. Ожидали вот таких вот ощущений от тела, подъема настроения, или шли не знали, что это такое? Я предполагала, что будет подобное. Я единственное волновалась за людей, которые, я волновалась, что люди, возможно, не поймут и не смогут раскрепоститься именно, что тут нужно войти в такое состояние, чтобы не мешал никто, чтобы вот именно единение чувствовать вместе и с музыкой и между собой. То есть это очень важно поймать не просто ритм, а вот это вот чувство родное ощутить, чтобы все, никто никого не смущал и чувствовали себя комфортно. А как ты считаешь, всем удалось раскрепоститься? В целом же танцевали все, кто как мог, по своему темпераменту. Да, я заметила, что вот именно, что людей не останавливало. Пусть каждый в своем ритме, каждый в своих ощущениях, но я не чувствовала никакого такого вот именно зажима в людях, не чувствовала. Показалось, что всем было хорошо, и вот именно ощущали себя, как там обещалось, на детских эмоциях, которые просто непосредственные и без анализа, без какого-либо. Благодарю, огромное вам спасибо. Очень приятно было даже внешне наблюдать. Вы очень красиво танцуете. Спасибо.